Здравствуйте, друзья! Хочу рассказать вам про стоимость комплексного ремонта по дизайн-проекту. Это один из самых главных вопросов, который задает любой заказчик. И ответ на этот вопрос, он неоднозначный. Нельзя, даже имея на руках дизайн-проект, точно сказать, сколько будет стоить ремонт. Хотя многие компании берут на себя такую ответственность, фиксируют сумму и потом уже пытаются уложиться в эту сумму всеми доступными методами. Мы же всегда говорим, если идет речь о какой-то конкретной цифре, мы говорим, что она будет, скажем так, не совсем корректной. Плюс-минус 10-15% она будет меняться. Даже, я бы сказал, немного больше в плюс, чем в минус, потому что аппетиты приходят во время еды, во-первых. Во-вторых, стройка – это все-таки определенный набор форс-мажорных обстоятельств, которые могут происходить в процессе. Чем проще ремонт, тем их меньше. Чем сложнее ремонт, тем их больше. И уже из опыта 15-летнего можно сказать, что избежать этого практически невозможно. Просто над этим нужно плодотворно работать и доводить все сложные моменты до конца. Мы работаем по приложениям, то есть утверждаем определенный этап работ. Я внегласно разделил эти работы на 7 этапов. То есть первый этап — это, конечно, первый общестроительный, черновой. То есть на данном этапе мы производим самые, скажем так, грязные и шумные работы. Это демонтаж старых перегородок, если нужно, демонтаж стяжки, если необходимо, демонтаж старой штукатурки, если необходимо, демонтаж старой сантехники, если необходимо, значит, то есть все, что необходимо для того, чтобы очистить помещение для производства уже непосредственно отделочных работ. То есть мы делаем перегородки, будь то, я не знаю, из пазогребневых блоков, из пенобетонных блоков. То есть в каждом отдельном случае мы рассматриваем эти варианты по-разному. То есть если застройщик использует, предположим, для перегородок газобетон, то и мы стараемся использовать тот же газобетон. Тем самым мы связку между нашими перегородками и перегородками от застройщика, она чтобы была идентична. Если он использует пазогребневые блоки, гипсовые, то, соответственно, мы стараемся тоже использовать гипсовые. Если он керамзитобетонные блоки, мы стараемся керамзитобетонные. Ну и кирпичи и так далее, и так далее, и так далее. Вот, обязательно делаем привязки. Обязательно максимально перестраховываемся по всем вопросам, потому что на данном черновом этапе самое важное — это учесть крепкость всех конструкций, которые ты возводишь. Также на этом этапе мы делаем штукатурку стен. Если необходима замена системы отопления, частично или полностью, то мы тоже производим это в черновом варианте отделки в первом этапе. Второй этап — это инженерные работы. То есть после того, как сделана вся штукатурка, мы размечаем всю электрику. Обычно к этому моменту уже дизайн-проект готов, чертежи по электромонтажу готовы, и мы делаем черновой электромонтаж. Соответственно, параллельно начинаем делать разводку сантехники, черновую разводку сантехники.
Имеется в виду трубы, формируем коллекторный узел, продумываем, где как встанет, но не делаем окончания, потому что к этому моменту обычно еще сантехники нет. Есть в лучшем случае техничка, но по техничке сделать окончательно сантехнические инженерные работы невозможно. То есть в конечном итоге придется все равно что-то переделывать. Где-то там двигать фитинги, опять расштрабливать, опять. То есть мы не идем на поводу, скажем так, у обстоятельств времени и стараемся дождаться все-таки сантехнику и уже работать с готовыми сантехприборами, которые находятся непосредственно уже на объекте. Но если более детально разбирать этот вопрос, то здесь для того, чтобы, давайте вот на примере простой раковины, для того, чтобы точно установить эту раковину, даже по высотам, и сделать, нужно на нее, по крайней мере, одеть донный клапан, одеть сифон, вот, и посмотреть, чтобы это все подошло максимально аккуратно, одеть на нее смеситель. Вот в данном случае, давайте я покажу. То есть это будет выглядеть вот так, то есть у нас будет все открыто, то есть и они должны быть идеально, ровно. Здесь подойдет сифон, сюда подключатся трубки, и здесь по центру вот этой плитки встанет, то есть разметка должна быть четкой. То же самое со всеми остальными сантехническими приборами. То есть пока их нет в наличии, можно предполагать, как встанет ванна, но вы не будете знать точно, где изгибы, какие у нее. То есть пальцем в небо приходится, но риск нужно сводить к минимуму. Инженерная работа – это второй этап. То есть третий этап работ – это гипсокартонные конструкции, подвесные потолки, имеется в виду то же самое гипрочные потолки, системы вентиляции, плиточные работы, черновые полы, если таковые есть, например, фанера, например, кафель. То есть уже наполовину эти работы наполовину завязаны с чистовой отделкой. Например, кафель напольный. И, соответственно, это зависит также от того, есть ли под кафель, например, теплый пол. То есть укладывается теплый пол, заливается, укладывается кафель. То есть потом закрывается это все, и начинается четвертый этап работ, малярные работы. При производстве малярных работ производить какие-либо еще работы достаточно сложно, потому что это повышенная влага, это пыльные работы, причем все это перемешано. Бывает, мы можем вести какие-то работы, в санузлах, либо какие-то незначительные работы, но в основном малярка делается полностью, отдается квартира в руки маляров, которые доводят ее до чистовой отделки стен и потолков. То есть армируются швы, если это гипсокартон, конечно, грунтуются, наносятся все слои шпаклевок, если необходимо стеклохолст, иногда это флизелин, потом опять шпаклюются, шлифуются и доводятся до предфинишного состояния. Пятый этап работ – это тоже малярные работы, но уже финишные малярные работы. То есть после того, как черновая малярная работа сделана, нам необходимо делать чистовые работы. Это покраска. Также туда входят, если есть молдинги.
декоративные поверхности. В данном случае это вот это покрытие скин бархатное. Это чистовой вариант отделочных работ. То же самое, производить что-либо в этот момент достаточно сложно. Все закрывается пленками. Вот, на 6-м этапе мы начинаем заниматься напольными покрытиями. Ну, не считая, скажем так, кафеля, мы начинаем укладывать чистовые напольные покрытия. Это массив, это паркетная доска, модульный паркет, ламинат. Производится сборка, там, если нужно, камина. Устанавливаются розетки, выключатели, точечные светильники. Частично встает мебель, заказывается агломерат или там натуральный камень, делается фартук. Все это делается на предфинишной стадии. Ну а финишная стадия, 7-й этап в ремонте, это уже как бы окончательный вид. То есть вешаются осветительные приборы, люстры, устанавливаются телевизоры, устанавливается вся сантехника, подключаются смесители, система фильтрации, подключается техника, вентиляция, встроенная техника ставится, устанавливаются двери, встроенные шкафы, если есть накладка на входную дверь. Собираются гардеробные, доделывается, вот в данном случае устанавливается лестница, доводятся до ума все последние штрихи, где-то подкрашиваются откосы, герметизация всех швов примыканий. Частично закупается мебель, ну или полностью устанавливается. В данном случае заказываются вот решетки на конвекторы, ставятся там световые короба, то есть устанавливается вся встроенная мебель, люстры, бра, то есть все подбирается, и уже заказчик получает готовый результат. Финишная отделка тоже достаточно сложный этап. И чем сложнее ремонт, тем дольше она делается. Тем больше стыковок между специалистами. Вот мы стараемся, если у нас компания делает лестницу, мы стараемся этой же компании отдать производству полов. И на этом этаже, и на том, чтобы они отвечали за все эти примыкания. Тоже так же с мебелью. Вот, смотрите, что это. Здесь еще обналичка не встала. А у нас вот здесь вот какой-то белый непонятный момент. Будем надеяться, это закроется.
затирка швов в санузлах, натяжные потолки. Все это тоже производство финишных работ. Ну все, кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заказывайте у нас ремонт, дизайн. Всего доброго.